Сейчас э, Карл будет бросать из-за Вот он, 19 лет Рубиниги бросает он на Бекенбауэр. Во втором тайме Бавария прибавила в скорости, прибавила в мощи, потому как эта игра очень важна для профессионалов. И не только с точки зрения престижа, но и с точки зрения бюджета. В конце концов... Сейчас Рот падает, нарушение правил. Цобель с мячом, он на месте правого крайнего. Цобель делает, пытался сделать передачу на Капельмана. И вот атака. Зуев посылает мяч на Олега Блохина. Олег Блохин ты... раскатывает атаку Киевского Динамо. Идет вперед. Идет вперед. Мы вынуждены прервать видеотрансляцию легендарного футбольного матча в связи с важным сообщением. Уважаемый Алексей Борисович, в этот чудесный солнечный августовский день сердечно поздравляем вас с вашим славным юбилеем, всем нашим дружным коллективом. В какой бы сфере жизни вы ни работали, вы всегда были первым и лучшим. И вы и сейчас первый и лучший. И мы искренне признательны вам, что мы можем работать вместе с вами и учиться у вас. А вы можете гордиться яркими страницами своей биографии. Мы искренне желаем вам неиссякаемого оптимизма, удачи, исполнения всех желаний, благополучия, новых высот, мирного неба и счастья в личной жизни. Поздравляйте! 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 Уважаемый Алексей Борисович, поздравляю вас с днем рождения от себя и от всего департамента. Хочу традиционно пожелать в первую очередь здоровья вам и вашим близким. Также хочу сказать, что за вашими плечами огромное количество побед, достижений, рекордов по урожайности. И вот, пользуясь тем, что я на данный момент нахожусь на самой длинной набережной в Европе, я хотел бы вам пожелать, чтобы список будущих ваших побед и достижений был не менее... Чим це набережне. Пусть він буде той самий длинный в Європі. Всего вам хорошого і ще раз днем досі! Шановний Максим Борисович, вітаю вас з днем народження. У цей день бажаю вам міцного здоров'я, витримки, наснаги у всіх починаннях. Нехай все задумане буде втілено у життя, а всі ваші майбутні ідеї будуть реалізовані на благо агрофірми Псади України». Олексій Борисович, вітаю вас зі святом. Бажаю, щоб кожна мить вашого життя приносила позитивні, щирі, радісні моменти. Це супроводжувалось високими врожаями та гарною їх реалізацією. З днем народження, шановний Олексій Борисович, Божої вам опіки, терпіння, витримки, щирі вітання вам, міцного здоров'я, щоб ніколи не згасав бойовий дух на користь агрофірми сади України. Шановний Олексій Борисович, вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного здоров'я і досягнень. В селекції озимої пшениці, в селекції соняшника і звершень в майбутніх розвитку нових технологій, як ну, якби на лоні нашого господарства, так і в державі України. Щастя, здоров'я і, і всього самой найкращого. Шановний Олексій Борисовичу, такий прекрасний для вас день. Хочеться побажати вам тільки удачі, здоров'я та достатку. Нехай гарний настрій та успіх ніколи вас не покидають з днем народження. Шановний Олексій Борисович, поздравляю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, самого найкращого, що, що, що може бути. Хочеться побажати, щоб ваші завжди мрії збувалися, щоб було мирне на небо над головою. Та у вашій справі. Хорошої акономічної погоди. Шановний Олексій Борисович, щиро вітаю вас з вашим днем народження, міцного, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Успіхів у всіх ваших справах. Дуже радий бути вже дуже давно частиною вашої команди. Всього самого найкращого і миру в Україні. Шановний Олексій Борисович, вітаю вас з днем народження зі святом. Бажаю здоров'я міцного та миру і щастя без краю! Усього найкращого щиро бажаю, щоб серце щодня зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси і наснаги, здоров'я без ліку і довгого, довгого, щедрого віку. Днем народження. Шановний Олексій Борисович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я та нескінченної енергії, щоб всі задумані ваші плани та мрії збувалися. Нових захоплюючих ідей та проєктів. Ну і саме головне мирного неба над головою та простого людського щастя вам. З днем народження! З днем народження, Олексій Борисович. Вітання вам з Дніпропетровщини, Дніпропетровська філія, менеджера Порін Михайло. Бажаю вам здоров'я, успіхів, цього самого найкращого, що самі собі бажаєте. З днем народження, Олексій Борисович. Шановний Олексій Борисович, бажаю вам стабільності. За паморочливого успеха, неимоверных проектов, креативных идей, гениальных достижений, а также уверенность, силы, наполняемости и только видных С Днем народжен Уважаемый Алексей Борисович, искренне поздравляю вас с юбилеем. В свое время вы приняли очень серьезное решение, и эта амбициозная бизнес-идея воплотилась сегодня в прекрасное предприятие, которое является лидером на рынке семян Украины. Многие аграрии, тысячи на протяжении уже 35 лет пользуются достижениями нашей компании. Все это благодаря вам. Спасибо вам огромное. От себя лично хочу пожелать вам долголетия, крепкого здоровья, свершений и всего самого наилучшего. Божаю местного здоровья, щедрых вражаев и процветания агрофирмы, С днем народжения народженева. До Алексей Борисович. Бажаю вам счастья, благополучия, мясного здоровья. Нехай поруч с вами завжди будут надежные друзья. А любовь и поддержка родных и близких дадут вам силы для новых завершений и успехов у всех напрямках вашей трудовой деятельности. Алексей Борисович, отдел селекции, поздравляет вас с днем а рождения. Желаем а вам крепкого здоровья. Пускай ваша жизнь будет наполнена яркими эмоциями и только радостью. И пусть каждый год пройдет заветный дождичек мою. Вітаю вас з днем народження, бажаю вам успіхів, щастя та міцного здоров'я. Розвивайтеся та крокуйте тільки вперед. Шановний Олексій Борисович, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю довгих років життя при міцному здоров'ї. Нехай ваші мрії збуваються, а життя підносить лише приємні сюрпризи. І ще хочу побажати блакитного та мирного неба, неба над головою. Вітаю! Поздравляю вас, з днем народження, желаю крепкого здоров'я. лет жизни, чтобы ваши мечты все сбывались и фирма процветала. И главное, мир на небо. Уважаемый Алексей Борисович, Николаевское представительство поздравляет вас с днем рождения. Желает вам крепкого здоровья, счастья, любви, процветания, всего самого-самого наилучшего. Поздравляем вас с днем рождения. Желаем, чтобы вам всегда сопутствовала удача, здоровье не подводило, чтобы вы достигали самые невероятные свои цели. В работе, чтобы радовала вас семья всего-всего наилучшего. С днем Уважаемый Алексей Борисович, от всего Николаевского коллектива поздравляем вас с юбилеем. А может, вы из другого века, где люди верят в силу доброты и где душа и сердце человека и помыслы его всегда чисты. Возможно, вы оттуда, где нет боли, где понимают смысл слова честь, где не играют никакие роли и принимают всех, какими есть. Возможно, вы совсем с другой планеты, где небо голубое, нет войны. Где души ценят больше, чем монеты, и людям снятся лишь цветные сны. Уважаемый Алексей Борисович, желаем, чтобы мир всегда отвечал вам взаимностью и награждал вас жизненными благами, здоровьем, любовью, красотой природы, подарками судьбы и отличным настроением. Желаем вам мира, процветания, Божьей благодати. Будьте счастливы и берегите себя и свою семью. Алексей Борисович, поздравляю вас с днем рождения. Желаю, чтобы все ваши желания, планы, проекты выполнились на 100%. Здоровья, мира, любви, крепкой семьи. Всего чего вы сами желаете выполняйте. Шановный Алексей Борисович. Щиро вітаю вас з днем народження. Хочу вам побажати здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Шановний Олексій Борисович, вітаю вас з днем народження від усього одеського представництва. Прийміть від нас привітання, успіхів у ваших справах, Божого благословіння і перемоги нам всім. Слава Україні! Олексій Борисович, поздравляємо вас з днем народження. от імені всього Київського відділення. хотим пожелати вам самого головного здоров'я. Довгий лет жизни і всього всього, що ви самі собі пожелаете. щоб все ваші мечты і достижения збивались і только приобнажались. С днем рождения вас, днем! Шановний Олексій Борисовичу, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, родинного затишку та благополуччя, успіху у такій важливій та улюбленій справі. Алексей Борисович, инженерная служба поздравляет вас с юбилеем и желает вам крепкого здоровья и новых свершений. Седьмой десяток за спиной. А вы такой же молодой, неутомимый, неуемный, хоть волосы и сединой. Желаю вам и дальше жить, прошедших не считая лет. От счастья, пусть душа поет, встречая каждый день рассвет. Пусть будет впереди у вас еще немало светлых дней. Ведь встретить нужно вам еще и ваш столетний юбилей. С юбилеем от всей души, Алексей Борисович. Хотел пожелать, чтобы мечты сбывались, а деньги не кончались. Папа, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю любви, успехов, достижения всех целей, чтобы все задуманное сбывалось. Ты пример для многих, каким нужно быть сыном, отцом, руководителем. Желаю тебе достижения всех целей, Помню, мы всегда рядом, даже если далеко. Люблю тебя. С днем твоего явления на свет, пап. Хочу тебе пожелать побольше максимальной радости, счастья, любви, всего самого-самого хорошего. Ты человек у нас, который развит достаточно многогранно, очень многого достиг в этой жизни. Еще я уверен, многое предстоит, поэтому залог успеха, думаю, такое желаю, чтобы ты получал и наслаждение и от процесса, и от результата. Всех тебе благ, всего самого-самого. Сибель. Олег Блохин Но, и... раскатывает атаку. Киевского Скоридама. Идет вперед. Идет вперед. Наш... Шварценбека. Рядом с ним Вайс. Уходит Блохин от Шварценбека. И удар. Гол. Вот он. Гол Олега Блохина. Легендарный, фантастический гол Олега Блохина. Шварценбек оказался неудел. Рядом Вайс. Тут и Цобель прыгает. Хорсман опаздывает и бьет. Бьет с левой Блохин мимо Зепа Майера. Феноменальный гол Олега Блохина. Владимировича Блохина. И 1-0 впереди киевская «Динамо». Вот так.